Ну, я полагаю, что вполне очевидно, что разыгрывается сценарий арабской весны, но только в Киеве зимой. Я полагаю, что мы видим в социальных сетях потрясающую активность, при не такой же активности, которую мы видим на поверхности то рассказы о 300 тысячах на Европейской площади, то о том, что полмиллиона граждан вчера вышло, что, естественно, не соответствует действительности, то вчера в социальных сетях распространена информация о том, что автобусы, набиты спецподразделением «Витязь» российского спецназа, направляются к Киеву штурмовать честных украинцев. Мы понимаем, откуда эти заказы исходят. Особенно, конечно, возмутительно, что в оппозиционных митингах и акциях антиправительственных принимают участие европейские политики. Либо призывы солидарности со стороны спикера одной из балтийских стран. Вице-президент Европарламента возглавляет колонну демонстрантов, которые несут антиправительственные заявления и которые выступают от имени правительства Польши. Все это, знаете, так напоминает то, что мы видели уже и в 2004 году, либо то, что было, например, с Югославией. Чьи были уши, что из этого произошло, и в итоге из одной большой страны сделали осколки различных мелких колоний. Власть четко и однозначно заявляет, что она за то, чтобы было мирное урегулирование любого вопроса, за мирное волеизъявление, мирное в рамках закона и конституции. Ну что любой желающий может говорить все, что ему заблагорассудится, но в рамках закона а когда происходит силовой групповой захват киевской городской администрации, когда захватывается, делается попытка захватить администрацию президента, это очевидная провокация с целью вызвать адекватные действия власти. Потому что, напомню, по закону милиции для прекращения групповых правонарушений работники милиции имеют право применять весь перечень спецсредств, что в принципе они и делают. Все это, конечно, тревожит, потому что это не имеет ни малейшего отношения к евроинтеграции. Я сегодня был в здании Киевской администрации и хотел, ну, как юрист, как народный депутат, народ депутата, объяснить митингующим, что они нарушают уголовный кодекс. Они знания закона не освобождают от ответственности. Пытался выяснить, насколько они евроинтегрироваться хотят, потому что все же говорят, что там сторонники евроинтеграции. Ну, тот объем мата, гадости, хамства, тычков, ударов, который получил, показал что это действительно наши украинские евроинтеграторы, и они так себе видят Европу. Я как бы сомневаюсь, что в Европе когда-то кто-то позволит себе ударить полицейского, не ожидая получить адекватный ответ. Суть понятна, очевидна. Мне в киевской администрации, когда мы собрали эти люди, задал вопрос, вы здесь по поводу поваления влады, поваления влады. То есть вопросы очевидные. Люди используют в качестве тарана для того, чтобы реализовать свои политические цели, не имеющие ни малейшего отношения к тем лозунгам, которые внешне декларируются.